В мире военной индустрии тайные разработки всегда играли ключевую роль. От новых шпионских технологий до продвинутого оружия будущего, эти секреты изменяли ход истории, порой даже незаметно для широкой публики. В самом начале 20 века, во время Первой мировой войны, началась эра шпионских технологий. Самым известным стал шифратор Codex, который использовался для зашифровки военных сообщений. Благодаря ему многие стратегические планы оставались в тайне от противника. На протяжении следующего десятилетия инновации в этой области только нарастали. С приходом Второй мировой войны военная разведка достигла нового уровня. Одним из самых ярких примеров стал шифровальный аппарат Enigma, разработанный в Германии. С его помощью нацисты надеялись обеспечить безопасность своих коммуникаций. Однако, благодаря группе британских криптоанализаторов, возглавляемой Аланом Тьюрингом, код Enigma был взломан. Это открытие кардинально изменило ход войны и стало одной из причин поражения Германии. Но не только шифрование стало основным направлением тайных разработок. В середине 20 века мир увидел первые пробы в области технологий наблюдения. Устойчивые к радиации камеры и беспилотные летательные аппараты позволили забирать данные из самых труднодоступных мест. В 60-х годах появились первые дроны, которые использовались для шпионских миссий, и их применение лишь увеличивалось с каждым годом. Следующей вехой в развитии тайных технологий стало появление стелс-технологий. Военные исследователи осознали, что невидимость для радаров может значительно повысить шансы на успех в бою. Первым боевым самолетом с такими технологиями стал F-117 Nighthawk, который появился в конце 18 века. Этот самолет изменил правила игры, так как он мог проникать в воздушное пространство противника без обнаружения. Приближаясь к концу Холодной войны, открылись новые горизонты. В это время внимание стало сосредоточено на системах противоракетной обороны, лазерах и других высокотехнологичных решениях. Одним из самых известных проектов этого периода стал система «Звездных войн», разработанная для защиты США от ракетных атак. Хотя проект никогда не был завершен, он продемонстрировал, как далеко может зайти военная инженерия. Каждая из этих разработок отражала дух своего времени и потребности нации. И хотя многие технологии оставались в секрете, их влияние ощущалось повсеместно. Инновации продолжались, и вскоре пришло время для новых открытий, которые меняли представление о войне, как мы его знали. Уникальные технологии продолжали развиваться, прорываясь в новые области, и следующая глава открывает еще более захватывающие секреты, которые изменили ход истории. С началом Второй мировой войны наука и технологии получили мощный толчок, который привел к созданию ряда необычных и неизвестных проектов. Это время стало настоящей лабораторией для военных инженеров и ученых, которые стремились найти новые способы ведения войны. Один из самых интригующих проектов, о котором мало кто знает, это создание ракет В-2. Эта первая в мире баллистическая ракета была разработана немецким инженером Вернером фон Брауном. Она могла достигать высоты более 100 миль и разгоняться до скорости, превышающей 2000 миль в час. Ракеты использовались для атаки на города, и это стало настоящим прорывом в области вооружений. В то время как немцы разрабатывали свои ракеты, союзники не оставались в стороне. Проект «Манхэттен» стал одним из самых засекреченных и амбициозных. В лабораториях Лос-Аламоса создавались атомные бомбы, которые в конечном итоге изменили ход войны. Этот проект объединил лучших ученых своего времени, включая Роберта Оппенгеймера и Энрико Ферми. Плодом их труда стала бомба Тринити, которая была испытана в 1945 году в пустыне Нью-Мексико. Успех этого проекта положил начало новой эре в военных технологиях. Однако не все разработки были столь известны. Одним из секретных проектов была программа «Глобус», которая занималась созданием экспериментальных самолетов, способных развивать невероятные скорости. Эти машины были предназначены для сбора разведывательной информации и могли облетать противника, оставаясь незамеченными. Несмотря на высокую степень секретности, эти проекты так и не были завершены, но они стали основой для будущих разработок в области авиации. Не менее интересным был проект «Кентукки», который нацелен на создание специального оборудования для подводной войны. Команда инженеров работала над усовершенствованием подводных лодок, разрабатывая системы, которые позволяли бы им оставаться незамеченными для противника. Эти технологии легли в основу будущих подводных исследований. Программа «Пегас» также заслуживает внимания. Этот проект сосредоточился на создании специального оборудования для сбора данных с помощью беспилотных летательных аппаратов. Эти дроны использовались для фотографической разведки и могли проникать в труднодоступные районы. Результаты этих исследований стали основой для современных технологий дронов. Параллельно с этими разработками шла работа над суперсолдатами, проектом, целью которого было создание военнослужащих с усиленными физическими способностями. В рамках этого проекта проводились эксперименты с различными препаратами, которые могли повысить выносливость и силу бойцов. Некоторые из этих исследований позже были использованы в других военных программах. Не стоит забывать и о проектах, связанных с психологическим воздействием на противника.
Секретные исследования в области психологии были запущены для разработки методов дезориентации и запутывания противника. Эти технологии использовались для создания фальшивых новостей и дезинформации, что позволяло союзникам добиться значительных успехов на фронте. Все это лишь небольшая часть того, что происходило в тени военной индустрии во время Второй мировой войны. Эти неизвестные проекты в значительной степени повлияли на ход истории и открыли новые горизонты для военных технологий. И хотя многие из них остались в тайне, их влияние ощущалось на протяжении многих лет. Следующие открытия, которые последовали за этими проектами, открыли новую эру в военной тактике и технологиях, подготавливая почву для еще более захватывающих инноваций. С началом Холодной войны военная техника и технологии стали развиваться с небывалой скоростью. В это время внимание сосредоточилось на создании уникальных разработок, которые изменили не только подходы к ведению войны, но и саму природу конфликта. Одним из самых значительных открытий стал спутник «Спутник-1», запущенный Советским Союзом в 1957 году. Это событие не только стало первым искусственным спутником Земли, но и открыло новую эру в области космических технологий, что в свою очередь повлияло на военные стратегии обеих сторон конфликта. Спутниковая разведка стала важным инструментом, позволяя странам следить за военными перемещениями противника, не выходя за пределы своей территории. Не менее значимой стала программа «Уран», нацеленная на создание ядерного оружия. В ответ на советские достижения Соединенные Штаты начали активно развивать свою ядерную программу и программу Суперфорта для создания более мощных бомб. Этот проект стал залогом победы в ядерной гонке, изменив баланс сил на мировой арене. В это время были проведены испытания термоядерного оружия, такие как взрыв бомбы «Томагавк». Эти технологии стали основой для развития концепции массированного сдерживания, что полностью изменило методы ведения войны. Параллельно с этим внимание также обращалось на создание новых технологий в области радиоэлектронной борьбы. Проект «Электроника» сосредоточился на разработке систем, способных перехватывать радиосигналы и предотвращать их использование противником. Эти новшества позволили значительно улучшить качество разведывательной информации и создать новые методы защиты от потенциальных атак. В то время как в воздухе развивались новые технологии, на Земле проводились эксперименты с новыми видами вооружения. Программа «Танк будущего» нацеливалась на создание боевых машин нового поколения с усовершенствованными системами управления огнем и защищенности. Эти разработки стали основой для появления таких танков, как М1 «Абрамс», которые до сих пор остаются одним из самых эффективных видов бронетехники. На море также происходили значительные изменения. Проект «Атомный подводный флот» продемонстрировал, как ядерные подводные лодки могут изменить ход войны. Эти лодки могли оставаться под водой длительное время, не выходя на поверхность, что позволяло им выполнять скрытные боевые задания и атаковать противника из-за угла. Разработка таких подводных лодок, как «Дельфин», стала настоящим прорывом и создала новый уровень стратегического сдерживания. Нельзя забывать и о новых системах связи, которые стали крайне важны для военной разведки. Система «Тайфун» была создана для обеспечения безопасной связи между военными подразделениями, что позволило значительно улучшить координацию действий на поле боя. Эти технологии продолжали развиваться и в конце концов привели к созданию современных спутниковых систем связи. Каждое из этих открытий и разработок на протяжении Холодной войны внесло свой вклад в трансформацию военной стратегии. В то время как одни страны стремились к превосходству в воздухе, другие искали новые способы защиты и атаки на земле и в море. Следующие открытия продолжали подрывать устоявшееся представление о войне, открывая дорогу новым и неизведанным технологиям, которые впоследствии стали неотъемлемой частью военной индустрии. С появлением стелс-авиации мир военных действий окончательно изменил свои правила. Технологии, разработанные для сокрытия самолетов от радаров, открыли новую эру в ведении войны. Первым боевым самолетом с применением стелс-технологий стал F-117 Nighthawk, который совершил свой первый полет в 1981 году. Благодаря специальным покрытиям и углам наклона, его отражение радарных волн было минимальным, что позволяло ему незаметно проникать в воздушное пространство противника. Эта способность стала решающим фактором в ходе конфликта в Персидском заливе, где Nighthawk успешно проводил ночные атаки, нанося удары по стратегически важным объектам. Однако стелс-авиация не ограничивалась только одним самолетом. Вскоре после F-17 на вооружение поступил и B-2 Spirit, стратегический бомбардировщик, способный не только скрываться от радаров, но и наносить удары с больших расстояний. Запущенный в 1990-х годах, этот бомбардировщик стал символом нового подхода к ведению войны. Его использование в конфликте в Югославии в 1999 году продемонстрировало, как технологии стелса могут повлиять на исход военной операции, позволяя избежать значительных потерь и разрушений. Стелс-авиация не только изменила тактику воздушных боев, но и повлияла на стратегическое планирование. Военные начали осознавать, что скрытность — это не просто преимущество, а необходимость.
Это привело к разработке новых методов воздушного нападения, таких как использование дронов и беспилотных летательных аппаратов. Дроны, такие как МК-1 Predator, стали использоваться для выполнения разведывательных миссий, а также для нанесения ударов по целям, находясь при этом вне досягаемости противника. Это изменение подхода к ведению войны позволило значительно сократить потери среди личного состава, так как риск для пилотов был минимизирован. Важным аспектом стелс-технологий стало их влияние на системы противовоздушной обороны. Разработка радаров нового поколения, способных обнаружить стелс-самолеты, стала приоритетной задачей для многих армий. Однако создание таких систем не дало ожидаемых результатов, и в большинстве случаев стелс-самолеты по-прежнему оставались вне досягаемости. Это очередной раз подтвердило, что технологическое превосходство играет решающую роль в современных войнах. Параллельно с разработкой стелс-самолетов в военной индустрии началась работа над другими видами авиации, которые могли бы использовать подобные технологии. Например, программы по созданию стелс-беспилотников и тактических стелс-вертолетов начали активно развиваться. Это расширяло возможности для ведения операций в сложных условиях, обеспечивая полное господство в воздухе. Таким образом, стелс-авиация не просто изменила тактику ведения воздушных боев, она коренным образом преобразила саму природу войны. Военные операции стали более точными и эффективными, а технологическое превосходство стало основным фактором успешного выполнения задач. Следующие военные исследования стали сосредотачиваться на еще более сложных аспектах войны, и новые секретные разработки готовили почву для удивительных открытий в будущем. С появлением дронов военная индустрия вступила в новую эру, изменив привычные подходы к ведению боевых действий. Первые беспилотные летательные аппараты начали активно использоваться в качестве средств наблюдения, и вскоре их применение стало неотъемлемой частью военных операций. Дронес, такие как МК-1 Predator, стали известны благодаря своей способности выполнять сложные задачи по сбору разведывательной информации без риска для жизни пилотов. Эти аппараты могли бесшумно патрулировать обширные территории, передавая высококачественные видеоматериалы в реальном времени, что значительно повышало эффективность разведки. С течением времени военные увидели в дронах не только инструменты для наблюдения, но и потенциальные боевые машины. В 1996 году МК-1 Predator совершил свои первые боевые вылеты, и вскоре его возможности были значительно расширены. Дроны начали оснащать управляемыми ракетами, что позволило им проводить точечные удары по целям, находясь на безопасном расстоянии от противника. Это стало настоящим прорывом, так как такие операции минимизировали риски для военнослужащих, при этом обеспечивая высокую точность и эффективность атак. В 2001 году началась операция «Афганистан», и применение дронов стало важной частью стратегии. Именно в этот период дроны стали активно использоваться для ликвидации террористов и выявления их позиций. Благодаря возможности вести разведку в различных погодных условиях и в любое время суток, дроны помогли значительно уменьшить количество потерь среди сил коалиции. Важно отметить, что с каждой успешной операцией спрос на дроновые технологии только увеличивался, и военные начали разрабатывать новые модели с улучшенными характеристиками. Разработка дронов не ограничивалась только классическими моделями. Военные исследователи также начали создавать более сложные системы, такие как беспилотные вертолеты и тактические дроны, которые могли выполнять более сложные задачи на поле боя. Уникальные технологии позволяли дронам действовать в сложных условиях, включая городские ландшафты, где традиционные боевые аппараты могли бы столкнуться с большими трудностями. Постепенно использование дронов стало распространяться на другие области военной деятельности, включая логистику и поддержку войск. Беспилотные летательные аппараты начали использоваться для доставки провизии и боеприпасов. Это изменение позволяло быстро поддерживать войска на передовой, не подвергая под огонь человеческие жизни. Дроновые технологии также начали внедряться в системы противовоздушной обороны, где беспилотники использовались для выявления и нейтрализации угроз. Однако с ростом популярности дронов появлялись и новые вызовы. Увеличение числа беспилотных аппаратов на поле боя привело к необходимости разработки новых систем противодействия, таких как электронные помехи и системы перехвата. Военные эксперты начали обращать внимание на угрозу, которую представляют дроны для гражданского населения, что стало важным аспектом дискуссии о этике применения беспилотников в конфликтах. Таким образом, использование дронов в военной индустрии проложило путь к новому виду войны, где технологии играют решающую роль. С каждым новым поколением беспилотников возможности расширялись, и их применение становилось все более универсальным. Дальнейшие исследования и разработки в этой области обещают еще более захватывающие инновации, которые могут изменить представление о военных действиях, как мы его знаем. Секреты кибероружия стали неотъемлемой частью современного военного противостояния, и они изменили правила игры. В 21 веке, когда технологии стали развиваться с небывалой скоростью, киберпространство превратилось в новое поле боя. Первые значимые действия в этой области были связаны с атаками на критическую инфраструктуру.
Одним из самых известных примеров стало вмешательство в работу энергетической системы Украины в 2015 году. Кибератака, известная как Black Energy, привела к отключению электроэнергии на значительной территории, что продемонстрировало уязвимость современных государств перед угрозами из киберпространства. Кибероружие стало использоваться не только для разрушения, но и для шпионажа. Одним из самых громких случаев был взлом аккаунтов сотрудников Демократической партии Соединенных Штатов в 2016 году. Хакеры, предположительно связанные с Россией, получили доступ к огромному количеству данных, которые затем были опубликованы, влияя на политический ландшафт страны. Этот инцидент продемонстрировал, как кибероружие может вмешиваться в выборы и подрывать демократические процессы. Важным этапом в развитии кибероружия стал Stuxnet, вирус, созданный для разрушения иранских ядерных программ. Запущенный в 2010 году, этот вирус был способен повредить центрифуги, используемые для обогащения урана, не оставляя при этом физических следов. Stuxnet стал ярким примером использования кибероружия для достижения стратегических целей, и его успех вдохновил другие страны на разработку аналогичных технологий. С течением времени кибератаки стали более изощренными. Технологии постоянно совершенствовались, и вместе с ними возникали новые угрозы. Киберпреступники начали использовать такие методы, как фишинг, для получения доступа к конфиденциальной информации, что позволило им развивать свои техники взлома. Военные начали осознавать необходимость защиты от подобных атак, и кибербезопасность стала приоритетом для многих стран. В ответ на эти вызовы были созданы специальные киберподразделения, такие как US Cyber Command, которые занимаются защитой информации и проведением контрмер. Кибероружие также получило широкое применение в областях, выходящих за рамки традиционных конфликтов. Атаки на финансовые учреждения, такие как деньги в темноте, стали обычным явлением. В 2017 году хакеры провели атаку на крупнейшую в мире компанию по производству пленки, что привело к убыткам в миллиарды долларов. Этот случай показал, как кибероружие может использоваться для дестабилизации экономик стран и наведения хаоса. Однако кибероружие не ограничивается только вредоносными атаками. В последние годы активно развиваются инструменты, позволяющие проводить операции по киберразведке. Специалисты изучают уязвимости в системах противника, чтобы использовать их в своих интересах. С помощью сложных алгоритмов и машинного обучения они могут анализировать большие объемы данных, находя слабые места и создавая планы для потенциальных атак. Кибероружие также стало предметом международных дискуссий. Вопросы о правилах ведения войны в киберпространстве, законности кибератак и ответственности за них стали актуальными для многих стран. Международные организации начали разрабатывать соглашения, направленные на предотвращение киберконфликтов и установление норм поведения в этой сфере. Все это лишь подтверждает, что кибероружие стало важным инструментом в арсенале современных вооруженных сил. Оно изменило способы ведения войны, открыв новые горизонты для военной стратегии и тактики. Следующие этапы развития кибероружия обещают еще более захватывающие и неожиданные открытия, которые могут кардинально повлиять на будущее военной индустрии. В последние десятилетия экзоскелеты стали одной из самых захватывающих и неожиданных технологий военной индустрии. Идея создания механических костюмов, которые увеличивают физическую силу и выносливость человека, начала развиваться в начале 90-х годов. Первоначально эти технологии разрабатывались для применения в гражданских сферах, таких как помощь людям с ограниченными возможностями, но вскоре военные увидели в них огромный потенциал. Первый заметный прототип экзоскелета был создан в 1989 году в рамках программы DARPA. Этот проект, известный как Хардиман, предполагал использование механических конечностей, которые помогали военным выполнять тяжелые физические задачи. Хотя Хардиман так и не был полностью реализован, он положил начало новым исследованиям в области экзоскелетов. С тех пор разработка экзоскелетов начала набирать обороты. В 2004 году компания Sarcos Robotics представила первый рабочий прототип экзоскелета XOS. Этот костюм позволял солдату поднимать тяжести, превышающие его собственные физические способности, что значительно увеличивало производительность на поле боя. Специалисты отмечали, что с экзоскелетом солдаты могли переносить больше боеприпасов и другого оборудования, не испытывая при этом значительных физических нагрузок. В 2008 году экзоскелет стал еще более реалистичным с выходом на рынок системы RST-4, разработанной компанией Raytheon. Этот костюм был предназначен для использования в боевых условиях, и его разрабатывали с учетом защиты солдат. Он не только увеличивал физическую силу, но и обеспечивал защиту от огнестрельного оружия. В это время экзоскелеты начали привлекать внимание военных, и они начали проводить тесты с использованием этих технологий в реальных условиях. Одним из самых впечатляющих примеров применения экзоскелетов в боевых действиях стало использование Armor's Tactical Ground Systems, который был разработан для поддержки пехоты. Эти костюмы позволяли солдатам выполнять сложные физические задачи и обеспечивали повышенную мобильность, что критически важно в условиях современных боевых действий.
Технологии также включали в себя интеграцию систем управления огнем, что позволяло солдатам быстро реагировать на изменения на поле боя. Экзоскелеты также находят применение в сфере медицинской реабилитации, что не только снижает физические нагрузки на солдат, но и помогает им быстрее восстанавливаться после травм. Известный проект ExoGT был представлен в 2015 году и использовался для реабилитации солдат, которые получили травмы в боевых действиях. Эта технология позволяет восстановить движение и силу, что также делает экзоскелеты важным аспектом в подготовке военнослужащих. Но разработки не останавливаются на достигнутом. В последние годы внимание привлекают экзоскелеты нового поколения, которые используют не только механические компоненты, но и новейшие технологии. Например, в 2019 году был представлен экзоскелет HOLC, который способен адаптироваться под физические характеристики солдата. Он использует сложные датчики для анализа движений и автоматически регулирует свои функции. Таким образом, экзоскелеты становятся все более важной частью военной индустрии. Они не только усиливают физическую мощь солдат, но и делают их более эффективными на поле боя. С каждым новым поколением технологий в этой области открываются невероятные возможности, которые могут изменить тактику ведения войны. Следующие разработки обещают еще более удивительные открытия, которые сделают экзоскелеты неотъемлемым элементом вооруженных сил в будущем. Тайные военные исследования в области лазерных технологий и плазменного оружия стали важной частью стратегического планирования и разработки современных вооружений. Лазеры, впервые задействованные в военных целях в середине 20 века, обещали революционизировать подход к ведению войны. Одним из первых значимых экспериментов в этой области стал проект «Система звездных войн», разработка которого началась в 1983 году. Эта программа предусматривала использование лазерных установок для перехвата межконтинентальных баллистических ракет на стадии их полета. Несмотря на то, что проект так и не был полностью реализован, сам факт его существования подчеркивает потенциальную силу лазерных систем. С течением времени лазеры начали использоваться не только для оборонительных целей, но и как оружие. В конце 90-х годов начались разработки на базе системы Tactical High Energy Laser, которая могла наносить точечные удары по наземным целям с использованием энергии лазера. Испытания показали, что такие системы могут эффективно нейтрализовать угрозы, такие как ракеты и беспилотники, что дало понять военным о перспективах применения лазеров на поле боя. К началу 21 века лазерные системы стали более доступными и надежными. В 2015 году ВМС США успешно испытали боевой лазер LAVS, способен поражать цели на расстоянии до 1 миль. Эта установка не только продемонстрировала высокую точность, но и позволила существенно сократить затраты на боеприпасы, поскольку энергия лазера стоит значительно дешевле традиционных средств вооружения. Однако лазеры — это только часть тайных исследований. Плазменное оружие, которое остается в тени, также привлекает внимание военных ученых. Плазма, состоящая из ионизированных газов, обладает уникальными свойствами и может быть использована в качестве мощного средства поражения. Параллельно с работами над лазерами в начале 2000-х годов начались эксперименты с плазменными технологиями. Одним из наиболее известных проектов стал Project Excalibur, целью которого было создание системы плазменного оружия, способного наносить удары по противнику с высокой скоростью и точностью. Хотя проект Excalibur не был доведен до конца, он открыл множество новых возможностей. Исследования показывают, что плазменные технологии могут быть использованы для создания новых типов боеприпасов, способных прорывать любые современные системы защиты. Это стало возможным благодаря способности плазмы генерировать высокую температуру и давление, что делает ее эффективной для уничтожения инфраструктуры противника. Не стоит забывать о том, что лазерные и плазменные технологии уже начали внедряться в современные боевые системы. Военные эксперты активно работают над интеграцией этих технологий в существующее вооружение, что позволяет значительно повысить боевые возможности армии. Научные исследования в этой области продолжаются, и новые открытия уже на подходе. Не исключено, что в ближайшие годы мы увидим появление систем, которые смогут комбинировать лазерные и плазменные технологии для создания мощных средств поражения. Все это демонстрирует, что тайные военные исследования в области лазеров и плазменного оружия продолжают развиваться, открывая новые горизонты для будущих военных конфликтов. С каждым новым открытием армии мира получают доступ к технологиям, которые могут изменить представление о ведении войны и тактике на поле боя. Следующие шаги в этой области обещают еще более удивительные инновации, которые могут оказать серьезное влияние на глобальную безопасность. В будущем в военной индустрии нас ждут захватывающие технологии, которые могут коренным образом изменить не только подходы к ведению войны, но и саму природу конфликтов. Одним из главных направлений остаются беспилотные системы. Развитие дронов, которые уже сейчас активно используются для наблюдения и боевых операций, обещает еще более сложные и автономные решения.
Например, компании такие как Northrop Grumman работают над созданием дронов, которые смогут принимать решения в реальном времени без участия человека. Это позволит значительно увеличить скорость реагирования на потенциальные угрозы и проводить операции с минимальными потерями. Кроме того, ожидается активное развитие технологий искусственного интеллекта. И способен обрабатывать огромные объемы данных, что открывает новые горизонты для анализа разведывательной информации. Например, использование ИИ в аналитических системах позволит военным быстро выявлять закономерности и потенциальные угрозы, что сделает ответные действия более эффективными. Один из проектов, который уже находится в разработке, это система Project Maven. Она нацелена на использование машинного обучения для автоматизации анализа видеоизображений с дронов, что уже сейчас значительно упрощает процесс фильтрации информации. Также стоит отметить, что экзоскелеты будут продолжать эволюционировать. Современные разработки, такие как экзоскелеты нового поколения от компаний, таких как Lockheed Martin и Sarcos, обещают улучшить физические способности солдат, позволяя им не только переносить тяжести, но и выполнять более сложные задачи на поле боя. В будущем экзоскелеты могут быть интегрированы с системами управления огнем, что даст возможность бойцам оперативно реагировать на изменения в боевой обстановке. Не менее важным направлением является развитие лазерных технологий и плазменного оружия. Лазеры уже активно используются для защиты от беспилотников и ракет. В ближайшие несколько лет ожидается создание более мощных лазерных систем, способных поражать цели на больших расстояниях. Эти системы будут иметь не только высокую точность, но и значительно более низкие эксплуатационные расходы по сравнению с традиционными средствами поражения. Параллельно с этим идет работа над плазменными технологиями, которые могут стать основой для создания нового поколения боеприпасов. Такие разработки, как Project Excalibur, продемонстрировали потенциал плазменного оружия, способного прорывать современные системы защиты. Системы противоракетной обороны также будут адаптироваться к новым угрозам. Ожидается, что в будущем военные разработают интегрированные решения, которые объединяют лазеры, дроны и традиционные ракеты для создания многоуровневой системы защиты, способной эффективно реагировать на разные типы атак. Таким образом, будущее военной индустрии будет насыщено инновациями и новыми подходами к ведению боевых действий. Каждое из направлений, от беспилотников до экзоскелетов и лазеров, готовит почву для новых тактик и стратегий, которые могут изменить представление о войне. Эти разработки не только повысят эффективность операций, но и обеспечат новые возможности для защиты интересов стран на мировой арене. Век технологий уже наступил, и мы лишь на пороге того, что он может предложить военной индустрии в будущем.